А у меня к вам вопрос. Кто из вас, мамы, не хочет воспитать детей для Бога? Я уверена, что не увижу ни одной руки. И я бы хотела рассказать маленький опыт со своей жизни. А, моя мама, когда ждала меня, так вышла, Ей пришлось очень беречься, чтобы сам факт моего рождения, он состоялся. То есть знаете это огромное чудо рождения и потом до трех лет я вообще не разговаривала я просто молчала и некоторые недоброжелатели маме все время говорили ну все будет не мая и представляете вот три года ожидания терпения веры слез и потом я так вот раз начала говорить и знаете, я вымолена у Бога моей мамой. Вымолено мое крещение, рождение, вся жизнь. И такой, знаете, самый колоссальный опыт был, когда мне было 11 лет, я отдыхала в одном санатории, и у меня случилась накануне перед отъездом аллергическая реакция. Отек винки. Если кто знает, это такая реакция, когда отекает голова, полностью может отечь шея, мгновенная удушье и смерть. И так вышло, что у меня отекла вот вся голова. Я как была китаец, вообще глаз не было. И мы так поехали в дорогу, поехали поездом, ко мне врачи заходили. И когда мы приехали домой сразу в больницу, врачи спрашивали, как вас могли взять в дорогу? Это же, ну это просто невозможно. Это как бы, как бы дело в одной минуте. И вы знаете, мама потом говорила, а я за тебя в ту ночь так молилась, она не знала, что со мной, ну, никто не говорил. Вот. Поэтому от имени детей мамы вымаливайте детей у Бога. Рано или поздно ваши молитвы будут услышаны. Так что пусть ваши руки никогда не опускаются. Если вы не видите быстрой реакции, не видите своих детей рядышком, они все равно придут. Вы, главное, молитесь и верьте и посвящайте детей Богу. Дитинство спогадом вернуся, наче в промінь сонячний війду, до матусі з серцем пригорнуся, дивний спокій для душі знайду. На життєвих хвилях океану, на смертельних хвилях марноти. не забудь про свою рідну маму, що сказала в Господі. Маткаве різні паруси, що біліють завжди поруч з нами, нас ведуть до вічної мети. Дякую. Чё моей долей, чё в Мамині слова жива надія, стільки в них живучої краси. Святой.